Одно прекрасное утро, когда я проснулся, я получил для себя очень четкое откровение. Я должен работать с переселенцем. Иногда сия, мы даже не подозревали, во что это все может перерасти. Служение переселенцам началось больше двух лет назад. Когда началась война, их огромное количество приехало сюда. И они приехали в Киев, в город, который очень дорогой, в город, в котором нет друзей, в город, который для них, кажется, их не примет. Со своими нуждами, со своими проблемами, с душевными травмами и начали обращаться к нам в церковь. Мы открыли на базе церкви пункт помощи и начали помогать сотням, это было в начале сотни людей, Потом это переросло в тысячи людей и начали помогать всем нуждающимся людям. Приносили продукты, приносили одежду. У кого что было дома? Это была одежда, это была еда. Потому что тогда, когда они выезжали, они выезжали практически раздетыми. Ничего с собой не брали, кроме документов. Поэтому помощь была обширная. Сложно было, сразу говорю, очень сложно. Потому что с теми травмами, с теми душевными травмами, к которыми приезжали люди, мы плакали вместе с ними, мы молились. Кто-то потерял своих близких, кто-то потерял дом, кто-то потерял квартиру. Но им достаточно было долгое время просидеть в подвалах, долгое время прятаться, долгое время выходить лесами, полями, чтобы просто не быть убитыми. Иногда приходили мамы с детками. И когда над церковью пролетал самолет пассажирский, они прятались под лавки. Настолько было просто само зрелище жуткое. Мы понимали, что обращаясь в церковь, мы как церковь не просто им должны давать хлеб, одежду, но и нести Слово Божье. Иначе какой смысл всего этого? И мы постепенно начали говорить людям о Боге. Поначалу приходило просто четыре бабушки. И это было три месяца. 4-5 человек. В одно прекрасное время, когда я зашел в зал, там уже было не 4 человека, там было 25 человек. И я понял, что эту работу делает именно Бог. Они приходят даже не больше как за одеждой и хлебом, а как по пообщаться. Если переселенцы имеют нужду, они звонят к нам, мы проведуем их дома, мы молимся за них. Одной рукой мы даем человеку хлеб физический, а другой рукой мы даем человеку хлеб духовный. Это стали не просто люди, которые приехали из зоны АТО. Это стали люди, часть нашей семьи. Это стали, эти люди стали нашими друзьями. У многих были проблемы с работой. Думали, что никогда не найдут работу. Они заявляли эту нужду. Мы все вместе молились. И они сами за это молятся. Бог давал работу кого-то были проблемы физические со здоровьем, Бог исцелил. Даже тот излишек, который они могут иметь, или одежды, или тоже крупы, они делятся между собой и даже с киевлянами, которые нуждаются очень сильно. И нас это очень сильно радует. И на сегодняшний день, когда мы вместе проводим служение, когда мы общаемся, фактически из них никто не говорит о войне. Это говорит следующее, что, вероятно, всего эта рана, которая была у них так глубока, она фактически исцелилась. Они знали, что они придут здесь и получат то тепло любовь, в которой нуждается каждый. И вот по истечении двух лет Господь показал, что Он взращивал в людях то, что мы сеяли. Это радостно. За этих два года мы примерно посчитали, через нашу церковь пришло от 7,5 до 8 тысяч человек. Это были переселенцы, которые временно здесь находились. Это были те люди, которые транзитом переезжали в другие города Украины. Но так Господь их приводил к нам. Чем могли, тем мы и помогали. У нас есть определенная группа людей нуждающихся. Помощь именно дается переселенцам, которые выехали из зоны АТО. Помощь дается по паспортам. Делайте все то, что может сделать ваша рука. Очень много сегодня людей, которые нуждаются в нашей помощи. Мы сегодня стоим перед вызовом. Это вызов очень простой, но в то же время очень сложный. Помочь тем людям, которые нуждаются вокруг нас. Поэтому пусть Господь благословит каждого в это время пересмотреть свое сердце и помочь тому же ближнему, может, родным и близким, тех, кто приехал с Востока. Помогите им, поддержите их. Ни в коем случае, пусть ваше сердце не ропщит, но всегда будет благословлять людей. Чем больше мы поможем этим людям, тем сильнее изменится наш край и воскреснет Украина.